Депутаты гагаузского законодательного органа в полном составе отправятся в Кишинев на прием к дипломатам из миссий ЕС и ОБСЕ, а также посольств США, России и Турции. Цель этих визитов – проинформировать о давлении центральных властей на власти автономии. Такое решение было принято на экстренном заседании Народного собрания Гагаузии в связи с тем, что в доме одного из членов Центра избиркома Гагаузии, начальника местного управления молодежи и спорта, был проведен обыск. Стражи порядка подозревали Анатолия Кара в хранении информации и документов, подтверждающих изготовление в домашних условиях бюллетеней для голосования на референдуме от 2 февраля. Обыщены все комнаты, коридор, кухня, ванная, туалет и подвальное помещение. Был составлен протокол обыска господином Игорем Фучиджи. Цель их визита была непонятна мне, потому что они сначала ничего не сказали, а потребовали просто-напросто выдать им документы, что касается предвыборных референдумских документов. Это печать и бюллетени или станки для их производства, в том числе какие-то агитационные материалы. Попросили выдать их добровольно. Я сказал, что у меня они отсутствуют, и никогда у меня их не было и не хранилось. Какие основания послужили для получения санкций и в связи с чем было принято решение производить обыск? Мне неизвестно, поскольку прокуратура Гагаузии не осуществляет уголовное преследование, работники прокуратуры не входят в состав следственной группы, и тайна уголовного преследования, в принципе, наверное, соблюдается, поэтому у нас и не ставит известность, что там планируется и что будет проводиться. В действительности, в последние дни что происходило? Такая напряженная ситуация. Ополчились сотни полицейских вооруженных. Некая группа появилась, пантера, страшилки всякие, знаете, некий триллер. Мы проводим референдум за народные деньги, а так как налогоплательщик, я спрашиваю себя, мы их содержим, этих полицейских, а они приезжают и стоят как коршуны над нами. Депутатским корпусом было высказано мнение о том, что центральные власти и их представители на местах, не признавая результаты прошедшего референдума, наглядно демонстрируют, что для них не существует закона об особом правовом статусе Гагаузии. В связи с этим подготовлено совместное заявление исполкома и Народного собрания. В нем гагаузские парламентарии отметили, что референдум – это самая демократическая форма выявления мнения граждан по проблемам, интересующим местное сообщество, и это повсеместно применяется в Европе.